Ласковая моя драгоценность, я помню дни моей юности, в которых я ничего не знал о тебе. Если бы я сказал, что был в тот момент глубоко несчастным без тебя, то, конечно же, это было бы неправдой. Просто в тот момент я не осознавал, что почувствую необыкновенный вкус жизни только лишь в ту минуту, когда увижу тебя. И если бы мне кто-то заранее сказал, что так кардинально может измениться моя жизнь, я бы не поверил. Но как же быстро я воодушевился тобою. Да, я очень правильно подобрал нужное определение моему переживанию. Я именно обрел свою душу в тебе. Знаешь, каково это проживать свои дни, и даже если нет никаких поводов для радости, я все равно счастливый. Мои друзья очень часто задавали мне вопрос, почему я никогда не жалуюсь на судьбу. А как я могу жаловаться на нее, если эта судьба подарила мне тебя? Свет от любви к тебе мне давал все, о чем может только лишь мечтать мужчина. Возможно, я слишком сильно тебя представлял в своем воображении и придавал твоему характеру те разновидности, которые сформируются в тебе лишь с годами. Но я благодарил Бога за доброту Его ко мне, ведь я ни в чем не нуждался настолько сильно, как в тебе одной. И ты всегда стала жить в моем сердце. И я часто разговариваю мысленно с тобою, когда иду один по садовым аллеям. И несмотря на то, что ты в тот момент где-то далеко училась, взрослела, превращалась из милой девочки в очаровательную женщину, я любил находить любой повод, чтобы похвалить тебя. Что бы ты ни сделала, я благодарил тебя. Я просто обожаю говорить тебе комплименты. Даже если нет никаких поводов, чтобы похвалить тебя, я найду нужные слова, чтобы согреть тебя и увидеть твою улыбку. Ах, как же ты красиво улыбаешься мне в ответ. Нет ничего более прекрасного твоей улыбки. Знаешь, я видел множество городов и стран. Я вкушал сочные плоды созрелых деревьев. Я созерцал просторы долин с высоких холмов, и все это великолепие не сравнится ни разу с одной только лишь твоей улыбкой. В те далекие дни, когда я только-только узнал твое имя, у меня не было так много инструментов и возможностей, чтобы порадовать тебя. И я лишь вопрошал у невидимого Бога, чтобы Он помог мне обрести силы, чтобы стать тебе опорой в жизни. Я просто любил тебя каждую минуту, каждую секунду. И в какой-то момент небо открыло предо мною невероятно красивые врата, и удивительные благословения снизошли в мою мужскую душу, и я день за днем становился все сильнее, все мудрее, все более подобным человеку, который изначально и был задуман Богом для жизни здесь на земле. И я понял, что судьба дала мне право не только издалека любить тебя, но и настолько сильно очаровать тебя любовью этой, чтобы ты сама возжелала принадлежать мне только одному. И вот поэтому я пишу тебе это письмо, в котором содержится только одна мысль, которую я хотел сказать тебе сегодня. Для меня рай — это не место бессмертия и безудержного веселья. Рай для меня — это когда ты со мною. Ты и есть мой рай. И я пришел к тебе, моя единственная, чтобы в том доме небесном, в котором я прописан волею судеб, чтобы ты была со мною там. И если ты не захочешь ни в какой рай, то я останусь тоже здесь с тобой на земле навеки, потому что рай мой — это когда ты рядом со мною под крылышком моим.